Итак, всем привет, друзья! С вами товарищ Сухов и мой тесть Николай Саныч. И мы снова приветствуем вас в стенах Alpina Service, куда попал уже наш подопечный Lexus RX 300, о котором была предыдущая серия. И с какой целью он сюда приехал, Николай Саныч? Что-то сломалось из того, что было сделано? Нет, слава богу, ничего не сломалось. Клиент доволен, все доволен. Он даже сделал сам такой небольшой апгрейдик, там все установил себе управление наддувом турбины и решил сделать прямоток. Ну, плюс еще косячки небольшие вылезли, там у фланецу блофа там треснул, подварили. И сделали штуцер дополнительный для метанола. Ну, метанол, не знаю, мы будем, не мы устанавливать, либо клиент там сам, не знаю, кто будет это делать. И хочет клиент сделать прямоток. Прямоток 3-дюймовый и максимально тихий. Ну, мы это уже не первый раз делаем. Вот на сегодняшний день мы сняли вот все. Штатный выпуск. Штатный выпуск, он был жуткий. Обычный выпуск. Ну почему жуткий? Он просто обычный тихий выпуск, да, который не предназначен для турбонаддува, правильно? Да. То есть с какой целью он сейчас хочет поставить турбонаддув? Ну, он хочет, не турбонаддув, а с какой целью он хочет поставить прямоточный выпуск? Ну, во-первых, для того, чтобы быстрее ездить, понимаешь, для этого он и метанол делает. То есть он хочет увеличить мощность машины, да? Поскольку глобальных, ну там, не считая негерметичности, флянца и там всякой мелочевки, глобальных косяков никаких вот в данной концепции не вылезло, так? То есть клиент хочет продолжать увеличивать мощность автомобиля, правильно? Самый простой способ это сделать, это увеличить давление наддува, да, поскольку турбина установлена. То есть мы можем увеличить, он хочет управлять наддувом, да, чтобы у него все это регулировалось, и сделать прямоток. Ну, чтобы выхлопным газом ничего не мешало, правильно, нужен прямоточный глушитель. Но максимально тихий глушитель. То есть задачи нет сделать такую просто трубу. Да, то есть нужно поставить и резонатор, и банку нормальную, да? Надо бочечку поставить. Чтобы это и звучало, был такой какой-нибудь породистый, и басистый, и породистый звук, правильно? Ну вот на сегодняшний день мы уже, конечно, поколдовали, уже сделали макет, там смакетировали, там, конечно, косяки сейчас вылезли. Но это в процессе сварки. Вот мы сварка, когда начинаешь варить изделие, там мы прихватили. Какие инструменты нужны для того, чтобы сделать выпуск? Кувалда. Выпуск, я так понимаю, кастом, да, полностью. То есть это не готовое решение, как и все здесь в этой машине, правильно? Да, конечно. Молоток, кувалда это однозначно. Так. Ну, а в основном, конечно, это болгарка и сварочник. И много сварки, да? Да, и много сварки. Ну, вот для сварки, для прихватки у нас вот такой вот старенький, хорошенький, проверенный. Это кемпи, да? Ну, он такой, да, он рекон по породе под кемпи, ну, такой старый, 380 вольт, такой старый сварочник, но очень хорошо работает. И вот у нас есть Blue Well фирмы, такой вот это уже аргон, да? Это уже аргон, да, который и нержавейка варит, который варит алюминий. Но для того, чтобы вообще швы были великолепные, надо, конечно, определенный навык, надо учиться некогда, надо быстро все, быстро. Но, тем не менее... Главное функциональность, да? Ну, функциональность обеспечена полностью. Я сварщик с 1974 года, учился долго, но я говорю, я уже давно не работаю. Ну, понятно. Понимаешь? А когда ты не работаешь много лет, у тебя швы косые получаются. Ну, конечно, зрение сейчас уже не то, но самое главное, чтобы держало, не отваливалось. Так, ну ладно, мы сейчас, поскольку уже выпуск смакетирован, мы сейчас можем, в принципе, попробовать завести и послушать примерно, как это будет звучать. Да, ну, это уже как бы почти окончательный звук. Почти окончательный, да. Мы уже тише и громче уже не исправим. Какие-то нотки могут добавиться. Да. Ну, плюс еще помещение здесь. Так, да, акустика, конечно, акустика совсем другая. На улице он будет по-другому звучать. По-другому будет. Но потом мы в целом покажем уже вот процесс, да, как подгонки уже окончательной установки. Да. На сегодняшний день там есть пару косяков, которые в процессе сварки увело трубу, просто труба большого, огромного диаметра. И когда начинаешь варить, они швы мягкие становятся, и ты просто вот сам глушитель... Вот, ну понятно, тяжело, да, на такой длине. Да, и он на такой длине начинает подгибаться, его начинает выворачивать, и вот так вот прям как я не знаю. Ну понятно. В общем, давайте сейчас тогда попробуем завести, и потом дальше уже расскажем о процессе его изготовления. Более такой породистый. Он еще
не прогрелся, там не вышел на нормальный режим, он сейчас на повышенных оборотах, мотор холодный еще. Но тем не менее, он такой, под капотом вообще приятно такой звук, никаких там лишних шумов, ничего нет. Можем, конечно, поднажать чуть на газ. Но вот я тебе говорю, это еще холодный мотор совершенно. Ну вот он работает вот так вот в бассейн. С той стороны зайди, послушай. Это, конечно, уже не первый автомобиль, который мы турбируем. Ну, еще самец не приварили. Его еще не видно. Shutterstock Music. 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 Shutterstock Music.
Shutterstock Music. Shutterstock Music. Shutterstock Music. Shutterstock Music. Shutterstock Music.